снова Сегодня мы будем играть в Дипио. Так, начинаем. Ждем загрузки. Так, все. Это уже часть вторая Дипио. Часть первая я не подписал, что это часть первая, но на, на именно вот так я в Дипио не играл на планшете. Вот фигня, их лупят там. Кто же, интересно, их там лупит? О, 350 заспавнился. Ай, блин, он живой. Я думала, он мертвый. Я просто сейчас видео пытался снимать, мне места для него не хватило. И, и там, знаете, что было? Там, ой, фигня. Там, ой, фигня. Там, ой, фигня. Там, короче, заспавнился пацан с тремя тысячами. Он остановился, он остановил игру. Ну, как-то там получилось, что я его, короче, он стоял просто так беззвучно его подорвал представляете и заработал с него все это что у него было и потом меня слили я снайпера сделал потому что со снайпера потом классная штука выходит он ну классный танк в дипе они так называются ну вы наверное много знаете про дипел потому что его это очень популярные игры ну в них ну много людей в них очень играет ай блин он блин в них куча людей играет, ну просто. Слизарио за один день, наверное, играют несколько миллионов человек. Ну, это еще, например, Слизарио. В Дипио и Вагарио, наверное, столько же. Но Ва... в Вагарио заседают прямо люди. Я их вижу каждый день по одному человеку. Например, на компьютере, например, играю один день, а на второй день я опять вижу тех же самых людей, которых видел на первый день. Представляете? Вот это капец какой-то. Так, skill points 5, 3, 2, 1. Так, отлично, skill points поставлены. Skill 2, есть. Левел 11 у меня уже. Так, левел 11. Левел 11. Я сейчас болею, поэтому видео будут выходить речи, а не позже. Будут видео выходить намного быстрее. И всегда будут видео выходить. Ай, давай, подрывайся ты, парень. А -а -а! Все нормально. Более видео будут выходить, побольше видео будет выходить на мой канал. И я смотрю, на моем канале видео смотрят. Благодарность, просто благодарим вам за то, что вы смотрите мое видео. И не только вы, мои подписчики, а еще много людей которые, например, посмотрели видео. О, что выбрать? Ребята, э, голосуем. Все мои подписчики э, будут голосовать за то, что мне выбирать. Снайпер, Твин, Машины Ган или Франк Гуард. Посмотрите на них сейчас и потом выберите. Я выбираю лично снайпера сейчас. Ну, а потом в комментариях к этому видео, именно к этому видео, напишите, что мне всегда выбирать. Я всегда это буду выбирать. Понятно? Вот так вот. Так. О, пять скилл уже. Все. Пока я выставляю скилл поинтсы, я что-то не комментирую. Странно явление какое-то канале. Новое. Новое. Что-то у меня редко бывает новые явления на канале. Ну вот сейчас новое явление на канале. У нас только что была плохая погода, ужасная была погода только что. А, интересно, какой автоби? Да самый последний, нафиг. А, нет, не самый последний, а... Э, как это сказать-то? Ну, практически самый последний. Самый последний. Есть еще потупее меня. Ну, их куча потупее меня, которых... Жаль, что в слезаре они пишут, что ты, например... Э, ну, ну, например, первый из 500 игроков на этом сервере, например. уже тут Вы же знаете об этом. О, пацан, который заснул. Раз, два, три, четыре, пять. Все. skill points Раз, два, три. Так, у меня уже левел 20. Скоро я смогу переключить а, эту фигню с треугольниками, которая классно делает. О, у меня, смотрите, 1.8к. Это значит то, что... О. Тараном. та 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 вы это видели? Тараном. Это стильно. Э, вон, я тараном пытался под снайпер снайпера. Ой, нифига себе пуля. Фигня какая-то от какого-то пацана. У меня уже 20 к О, у меня 2 тысячи. У меня уже будет 21 левел. А если будет 30, будет очень круто. Ну, если я, конечно, наберу его. Я напишу в названии видео рекорд в этом видео. Ну, ну да. Да. Так, есть skillpoint один. Есть. Скилл 1. Почему этот скин называется снайпер, если у него оптического прицела нету? Я удивляюсь. Странно, да, серьезно странно. У меня, кстати, могут выходить максимум. Как максимум... 6 видео в день. Потому что у меня зрение плохое, и мне можно играть только час в день. Но это вы понимаете, почему только 6 видео. Это же логично. У меня каждое видео по 10 минут идет, практически каждое. Ну, некоторые по 11, ну там, в крайнем случае по 12, но на этом канале у меня такого не было. У меня на старых было. Я даже вон одно видео снял, знаете, за сколько минут? Я заигрался что-то и снял 20 минут видео, потом я его выложить не смог. Потому что типа он потребовал, чтобы я там регистрировал что-то, чтобы можно было выложить больше 20 минут видео. Ой. Так, рекорд у них на карте нифига себе. 48 тысяч сейчас. 49 уже практически. Скоро будет. Ну эм, у меня даже... Вот, уже 49. У меня даже... Уберем топ. Даже этот рекорд как его на компе даже. даже на компе 46 максимум набирал. А тут пацан, наверное, про какой-нибудь крутой. столько, сколько Я в жизни. Раз, два, три, четыре. все. О, еще пять левелов, и я смогу прокачаться. Тогда за меня все будут делать мои треугольники. Да. Если у меня не хватит времени, чтобы доиграть, а потому что игра в Дипе очень долговременная. Ой, я его за два удара слеп. Игра в Дипе очень долговременная. И если у меня не хватит времени, то, ребята, я не буду ни на какую паузу ставить, нифига, потому что это невыгодно. И потому что меня уже сольют давно, потому что это онлайн-игра, тем более. Ну, я просто буду. А, я. Что я буду делать тогда? Смотрите, я буду набирать до той же массы на том же скине без камеры, и потом включать камеру и уже играть, доигрывать, ну то есть доигрывать. И, короче, будет классно тогда. Да, ну если у меня получится такие массы набирать, которые я буду набирать во время видео за 10 минут. Ну, Он уже видео к концу подходит две минуты еще мне. Я что реально не заработаю э, это эту фигню э, 30 левел? Если я его не заработаю, я не остановлюсь. Так, где нужно прокачивать там? А, ну вот тут. Ой, блин, я не то прокачал. Лол. Oh, my name is John Cina. Где он? Я его чуть не слил. А я думал, Джоном Сина. О, да, все, от Джон Сина получилось. Ой, нифига, сколько тут пуль. Это от кого осталось, интересно? 28-й левел. Двадцать восьмой. Я скоро уже э, обрету покой на тридцатом левеле. Отлично. Так. Феликс! <плёк> <плёк> Ой, да, двадцать девятый левел, и скоро будет у меня любимый. Тридцатый! Да, отлично. Снайпер, хоть он скин тупой, но после очень классный скин. А что это, никого нету? Там пацан заспавнился какой-то. Вот он, да. да, есть. Ой, нифига себе пацан. Это не пацан, это громоздкая машина какая-то, убивающая всех на своем пути. Я уже один раз на том скине играл. Крутая штука, естественно. Очень крутая. Я согласен. Про то, что если вы тоже скажете, что это крутая штука. Нет, это очень не крутая штука. Я ошибаюсь. Я сейчас что-то заговорился, и... это очень не крутая штука, короче. Это, это, которая большими фигнями пуляется, это очень не крутая штука. Это фигня полная. Так что не рекомендую. Канал Игроман не рекомендует эту фигню. Так что это полная фигня. Так, так, пули... Ой, сколько пуль полетело, от кого это интересно? Так, новый рекордер тут, что ли. 29 левел по Вы смотрите сейчас только на левел. -да а, я лоб. Да подорви этот треугольник, не подрывай меня, ты дурак, что ли. Я убегу, потому что я не хочу. Да! Атакуйте его. Атакуйте, Лола. Да атакуйте его нафиг. Все, я заканчиваю это видео. А -а -а -а! Итак, ставьте лайки, рассказывайте о моем канале своим друзьям, подписывайтесь на мой канал, и с вами был Горвен. Всем удачи и всем всем.